Здравствуйте, друзья! Недавно у меня было видео, как управлять RGB светодиодом при помощи датчика температуры. И у меня вот комментария было где-то, правда, этот комментарий я не нашел, то ли в социальных сетях мне писали, то ли в контактах, то ли, этот комментарий я не нашел, но смысл такой, и этот автор вот этого просит делать так, чтобы вот компьютерного двигателя так считать обороты, и при помощи вот этих оборотов, как бы, чтобы RGB светодиод светился разных оборотах по-разному. То есть, когда нет оборота синий, потом потихонечку синий-зеленый средних оборотах, а в высших оборотах светился этот красным. Ну, я решил вот это сделать, мне тоже интересно стало. То есть я хотел попробовать тахометр всегда как-то, как это работает, но я ни разу не делал и решил как бы такой простенький тахометр сделать для компьютерного вентилятора и заодно этот индикатор скорости тоже подключить и попробовать, что получается. Давайте посмотрим видео первоначально, а потом продолжим. Итак, друзья, сегодня решил сделать тахометр для компьютерного вентилятора. Так, на столе вот вы видите эту схему. Вентилятор вращается. Здесь на дисплее видно обороты минуты, сколько оборотов. В данный момент 3570. И кроме того, здесь сделал индикатор скорости, как бы зависимо от скорости разных диапазонов светодиод загорается разным цветом. То есть, когда нулевой, он синий, когда увеличивается синего, потихонечку зеленый в средних оборотах, а в высших оборотах уже красный становится. Кто-то из пользователей просил мне вот именно такое делать на компьютерном вентиляторе. То есть здесь внутри вентилятора есть датчик холла, тут трехпроводной, плюс-минус 12 вольт, и третий провод желтый. Там с датчика холла выходят импульсы. Здесь надо подтягивающий резистор 5 килоом поставить и импульсы считать. То есть вот я сделал это. В данный момент вот сейчас этот тахометр работает, и зависимо от оборота вот здесь светодиод цвет меняет. Вот, давайте я обороты уменьшу, как бы. Вот в средних оборотах зеленый, когда маленькие обороты синие, и когда большие обороты красный становится. Я хотел вот этот двигатель подключить через щим, то есть я подключил, и во время работы щима двигатель помехи создает, и счетчик неправильно считает. Поэтому сейчас в данный момент вот этот диммер стоит, но я его не включил, прямо двигатель включил, чтобы щим не мешал работу вот этого тахометра. Этот тахометр можно использовать в других местах, то есть датчик холла установите куда-нибудь, допустим, где обороты надо считать. И зависимо от количества вот этого импульса, этот считает тахометр. И здесь такой момент, вот этот именно этот вентилятор, один оборота двигателя дает 2 импульса. Я считал, 2 импульса дает. И там на компьютере объясню, как это работает. Ну, в данный момент, вот видите, оборотный точно считает. Вот сейчас, вот когда маленькие обороты, вот сейчас 0, вот синий, потихонечку он зеленый будет, потом красный. То есть 3 диапазона. Так, остальные на компьютере объясню, как это работает. Так, теперь по поводу датчика холла. Я извиняюсь, я ошибочно сказал, что там внутри
вот этого вентилятора, датчик холла есть. Мне ввели заблуждение статьи вот про этих вентиляторов, там где-то читал, видимо, там неправильно написал, что там датчик холла стоит. И я машинально вот это сказал, что датчик холла, но там совсем не датчик холла, там немножко по-другому. И поэтому после меня вот как более подробно изучил этот вопрос, мне понятно стало, почему в шим-режиме вот это счетчик неправильно показывает. Давайте посмотреть, вот я хочу первоначально показать вам вот это. То есть вот этот компьютерный вентилятор, вот, который трехпроводной, и там на чипе FS 276 сделан. Внутри вот две обмотки, вот этот чип, плюс 12 вольт подаем, и этот двигатель вращается. То есть здесь импульс создает на двух катушках, и двигатель вращается. А третий, вот этот желтый, я ошибочно думаю, что датчик холла, но по схеме вот сейчас посмотрим, и никакого датчика холла нет. Он просто вот где L1 катушка, отсюда вот видите подключена через резистор и транзистор. То есть транзистор открывается при каждом импульсе. Если положительный импульс будет, транзистор открывается. И здесь на выходе вот этот надо подтягивающий резистор, я 5 килоом подключен, здесь написано, что вот это 470 Ом надо, но я думаю, разницы нету, и 5 килоом тоже нормально работает. То есть получается, при каждом импульсе вот этот транзистор открывается, здесь плюс 5 вольт, как транзистор открывается, он подтягивает к земле вот этот, и этот здесь получается 0. Когда транзистор закрыт, единица. То есть таким образом импульсы получаем. Вот эти импульсы предстоит нам считать. Вот таким образом. Поэтому вот когда эту схему я посмотрел, мне понятно стало, почему в высшем режиме неправильно работает. Вот давайте обсудим это. Вот отсюда 12 вольт у нас подается. Я диммер подключил. Тут и в высшем режиме вот 12 вольт подавал. То есть это хотел скорость пришима увеличить с 0 до вот этих оборотов, сколько там есть. И у нас получается, что мы знаем, что в шим режиме это режим такой, что там импульсы 5-вольтовые, но скважина меняется. То есть скважина по времени меняется, импульсы где-то 500 Гц частотой в Arduino, сколько я помню, 500 Гц. И вот скважина с этих импульсов меняется, при этом и это время у нас получается как бы напряжение меняется с 0 до 5 вольт. И получается вот такой ерунда. Вот когда здесь импульсы, здесь вот на катушку вот это FS 276 импульсы подает, и как бы вот это 500 Гц, эти импульсы накладываются на этих импульсов, и здесь, видите, транзистор отсюда подключен, и считает и те импульсы импульсы шима считает одновременно, и этот обороты как бы считает. Вот здесь я попробовал, вот на один оборот 2 импульса получается, поэтому там в FL-Pro объясню, как это надо делать. Так, получается вот эта вещь, если здесь вот это так не было датчик холла, был бы, все нормально было бы. То есть он вот это на катушку накладывается импульс шима, и плюс еще вот эта частота вот от этого FS 276, и там 20 с чем-то тысяч оборотов в минуту меня показывал. Ну, это я потом уже понял, что я попробую вот это, что-то с этим делать. Если получится, я потом это видео сделаю. Так, вот про вот это вентилятор компьютерный, вот так. Теперь давайте в FL-Pro покажу, как это я делал, что работал. Так. Здесь в FL-Pro есть, где счетчики есть, высокоскоростной счетчик, вот это высокоскоростной счетчик тут использовал. И здесь номер пина там или второй можно здесь выбрать, или третий. Я выбрал третий пин. И здесь, где количество импульса за период, вот здесь 1000 миллисекунд ставил. То есть считает количество за 1 секунду, сколько импульсов 1 секунду получается.
Вот таким образом. И здесь на выходе у нас число вот за 1 секунду сколько импульсов получается. И нам необходимо вот это умножать на 60, у нас там минуты, как бы оборот минуты, поэтому вот здесь за секунду, вот это умножаем на 60, потом это делим на 2, у нас там 2 импульса, 1 оборот получается. То есть умножаем на 60, потом делим на 2 и потом на на дисплей. Там дисплей здесь ставил как его, строки. Вот это сложение строк. Здесь V, потом вот это количество вот этих импульсов, потом здесь оборот минут написал, вот и это отображается на дисплее. А про RGB, вот давайте посмотреть. Да, здесь переменный, вот эта скорость на выходе, вот какой скорость здесь, переменный, видите, ставлю переменный. И RGB вот здесь. И опять, как в том видео, от температуры зависимо, когда это светодиод менялся освещение. Здесь тоже примерно такую сделал. И здесь масштабирование использовал, нелинейное масштабирование тоже. И 3, вот это, зависимо от оборота, я считал обороты там самый большой, где-то 3800, около 3800 получается, ну 3600-3800 в этом пределе. И здесь вот посмотрите как. На первом вот это 3 точки делал, когда обороты вообще нету, то есть на выходе 255 для синего светодиода. Когда обороты 1000 оборотов, тогда 0, и когда 3800 0, то есть с 0 до 1000 оборотов вот это сначала самый этот высокий уровень будет светить светодиод, потом все меньше и меньше, и в 1000 оборотах уже это не будет светить синий светодиод, потом зеленый у нас получается здесь сколько, 5 разных, то есть при нулевых оборотах нету, при 700 оборотов нету, и третий при 1500 оборотов 255 на выходе. То есть это 1500 оборотов, это самый ярко будет светить. Потом после вот опять до 2500 оборотов 0. Вот работает как бы от 1500 до 2500. Вот здесь. Самый ярко будет светить, когда 1500. Нет, я неправильно говорю. От 700 до 2500. Самый ярко где 1500, вот так, и опять 0. Так, и красный тоже. А красный работает, когда 2000, когда 0, 0, потом 2200, 0, и отсюда потихонечку начинает увеличиться, где 3800, здесь 255, то есть это самый ярко. То есть вот этот диапазон можно самому установить, как кому этот. Просто здесь момент такой, если надо узнать самые большие обороты, какие у двигателя, исходя из этого вот этот масштабирование надо делать. Если обороты самые высокие 1500 оборотов будет, уже это цифры совсем по-другому должны быть. Так что вот таким образом это все работает. Так. Да. Вот таким образом работает. И я хочу сказать, что вот сам этот тахометр, из-за того, что я ни разу не попробовал вот взять тахометр, и как раз я почему не делал? У меня как бы генератора импульсов нету, вот, чтобы считать импульсы. Я все хотел делать, это интересно, вот этот тахометр для меня, для того, что вот этот, как помните, я хотел сделать вот автозапуск двигателя автомобиля, и там именно вот этот момент запуска, чтобы зафиксировать, сколько я читал, сколько смотрел, самый правильный результат дает, когда по оборотам двигателя определяем, что двигатель запущен, вот этот момент, поэтому там необходимо
необходимо именно вот этот тахометр ставить, и как обороты двигателя, допустим, какой-то будет, там сколько, 800 или 1000 оборотов, вот этот момент, чтобы у нас это показать, что двигатель запущен. Поэтому, как этот пользователь мне сказал про этот компьютерный двигатель, у меня как раз такой двигатель был, я думал, вот сделаю заодно и тахометр, посмотрю, как это все работает. Так, вроде все, о чем я хотел сказать. Вот это скетч и... я вам еще схему не показал. Давайте еще схему покажу. Что-то... Так, где у нас схема-то? Сейчас схему еще покажу. А куда я сохранил-то схему? Сейчас посмотрим. Так, открываем. План в другом месте сохранил, значит. Так. Файл. Открыть. Сейчас схему найду. Не туда сохранил, значит. Так, вот схема этот. Давайте его сначала, где надо, туда сохранить, чтобы потом этот. Так, где я сохранил? Да, все точно, на другом видео сохранил. Так, сейчас. Вот здесь надо сохранить. Так, вот схема этого тахометра. Так, здесь это Arduino Uno, вот этот дисплей I2C подключено. И здесь, видите, сам вентилятор, там плюс-минус 12 вольт подаем, а с желтого выход идет к третьему пину. Третий подтягивается при помощи 5 килоом вот это к плюсу. То есть там каждый раз, когда внутри транзистор открывается, вот это как бы этот конец подтягивает к земле, и здесь единица нули получается. Когда транзистор закрыт, единица, когда транзистор открыт, 0 получается. И эти импульсы считаемые. И здесь это RGB светодиоды. Вместо RGB тут 3 светодиода подключены. Но вы так можете RGB подключить. И используем 9 пин, 11, 9, 10 и 11 пины как бы подключены. Таким образом, эта схема работает. Скетч, эта схема будет у меня на сайте. Кому интересно, можете оттуда скачать. Ссылка будет под видео. Спасибо за внимание. До свидания.